Сподіваюсь, ви в гарному настрої. а Ми продовжуємо. Як знайти роботу, з якою не захочеться побігти через місяць, як стати розумним зараз і не витрачати час на роботу, яка не потрібна та нудна, і як просинатись кожного ранку з думкою про те, що займаєшся своєю улюбленою справою. Відповіді на ці питання, а вірніше де їх шукати, знають наші наступні гості: Олександр Доброєр, академічний директор Імпакт Академії, організатор конференції про форум 2015», та Анна Салоєць, стипендіат Імпакт Академі і автор проєкту Майстри своєї справи, а також ініціатор та організатор конференції про Форум 2015. Рада вас вітати в нашій студії. Доброго. Розкажіть, будь ласка, де ж все ж таки шукати відповіді на ці питання? какие я ставила на початку. Ну, если, наверное, основное первое это только внутри себя. Естественно, все ответы внутри нас и другого места, где их найти, нету. Но как и инструменты, которые могут тебе помочь в том, чтобы их найти, их можно искать уже во мне. И, собственно, вот такой инструментарий, те необходимые там, вещи, помощь, навыки, вопросы, которые тебе могут задать, вот это можно найти как минимум на конференции в воскресенье. Скажіть, будь ласка, вы ви вирішили цю тему зараз взяти і стати організаторами, ініціаторами такої акції? В чому актуальність? К нам приходит очень много молодых людей, и мы заметили, что к нам в Impact Hub Одесса, такой большой ресурсный центр для молодежных общественных организаций в городе Одесса, который находится на греческой 1А, к нам обращается очень много людей молодых, и мы заметили, что часто бывает то, что мы называем ну, кризисом своего призвания. Человек пошел учиться пока он доучился, он понимает, что или его профессия, которую он выбрал, она не очень будет востребована, или он не получил нужных навыков в высшем учебном заведении, либо он понял, что на самом деле его призвание, его сердце лежит к чему-то другому. И раньше было так, еще во времена моей совсем дальней юности, что было и моих родителей, что мы однажды, научившись чему-то, всю жизнь работали на одной и той же работе и уходили на пенсию. Сегодня мир устроен по-другому, и наверняка наши телезрители, родители, бабушки, дедушки, которые думают о судьбе своих детей. Должны, может быть, подсказать, что в воскресенье можно прийти на такую конференцию, потому что это нормально в современном мире, когда человек приобретает новые навыки. Это не значит, что он должен отказаться от какой-то своей специальности. Он приобретает новые навыки, он получает новые возможности, которые перед ним открываются. И в этом ему могут помочь специалисты, потому что, как сказала Анна, у нас будет таких два потока на этой конференции. Один будет как раз с, э, со специалистами из э, бюро по тру... различных компаний по трудоустройству, HR менеджеров крупных компаний, представителей бизнеса будут, будут представители высших учебных заведений, будет очень много разных интересных спикеров. Один поток будет посвящен тому, как найти профессию своей мечты, что... как в себе открыть это призвание. А второй поток с спикерами будет посвящен тому, что сегодня нужно на рынке, когда человек приходит к работодателю, что требуется сегодня, какие качества и где обрести эти качества, где, как можно этому научиться. И будет несколько очень интересных гостей, которые расскажут историю того, как, это известные в городе э, люди, и далеко за его пределами, пока не открываем, кто это будет, э, которые расскажут о том, как они нашли свое призвание в жизни и как им это помогло быть счастливым на, э, в их жизни и зарабатывать деньги. Так, звичайно, это, может быть, самое интересное, потому что э, только приклады э, успешных, реализованных э, людей, они вдохновляют Якомога краще тому я вас прошу зараз. Розкажіть, як ви знайшли свою справу? Кожен з вас? Чому ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь з кожного дня? На самом деле, сегодня, да, там, проекты, которых мы делаем, и та инициатива, с которой я пришла на обучение в Академии и в это именно эта тема, да, это помощь людям найти себя, это профориентация, это профессиональная реализация. Почему? Потому что для меня самой, как для молодой девушки, это очень актуально, потому что образование одно, опыт работы другой, какие-то пробы, ошибки, что-то пыталась, что-то пробовала, поехала за границу, там получила какой-то опыт. И ты понимаешь, что все это совести сегодня в рамках одной профессии довольно сложно. И, к сожалению, нет методов методологии, там, в традиционном образовании, в школьном образовании, которое бы это помогало делать. А она необходима. И для того, чтобы хоть выработать какие-то методологии, там, инструменты, которые можно будет внедрять позже, необходимо сегодня заниматься этой темой. И, наверное, Привычка брать ответственность на себя и там, задавать себе вопросы, кто если не я, если меня это интересует, значит я могу что-то сделать с этим. Наверное, это то, что помогает понять, что вот этим тебе и стоит заниматься. Если есть такое, если есть желание вкладывать во что-то и вопрос, который крутится внутри, то, наверное, это один из признаков того, что это именно твое. Вот найти этот вопрос и что заставляет вставать утром и там, не засыпать ночью. Это то, что там, мне интересно помочь сделать и другим. Ваша история. Дякую, Моя история Ваня. началась с того, что я был выпускником Одесского национального университета филологического факультета, проработал немножко в школе, школьным учителем, потом на телефоне доверия. Потом я уехал за границу, где получал э, несколько образований, это и теологическая, и, и философская э, философское, социология, психология. Я работал и в public relations, и в организации мероприятий, и в преподавательской деятельности. И просто, э, когда были какие-то вызовы, и была необходимость что-то решать, ты по ходу учился новым новым навыком, новым способностям очень подтягивает всегда коллектив, в который ты попадаешь, люди, единомышленники, среда, в которой ты окажешься. Это помимо твоей учебы среда формирует. И вот как раз э, винтокаподеса вот э, в нашем пространстве на греческой 1А мы пытаемся создавать такое пространство, которое молодых людей подтягивает, дает им новые связи, новые возможности. І таким образом ми можемо бути адекватно, восприйняти сучасним ринком. Ми можемо бути востребуваними спеціалістами, потрібними спеціалістами. А це очень важна у нас залишається всього 30 секунд, тому я прошу вас ще раз: надихніть молодих людей шукати своє місце і. где это могут сделать? наверное, тут единственная фраза, которую хочется сказать, это для того, чтобы сделать что-то значимое, необходимо любить то, что ты делаешь. Для того, чтобы найти то, что ты хочешь. Ну, вот, вот это один из инструментов. В воскресенье, 10 утра, мы вас очень ждем на греческой 1А, на конференции про форум 2015. <ереги> Дорога в тысячи лет начинается с первого шага, сказал Лао Цзы. И первый шаг пусть будет такой, что придите на греческую 1А в воскресенье 26 апреля в 10 часов утра. Будет целый день интереснейшая конференция. Мы с радостью вас там встретим. Информацию более подробную можно найти в социальных сетях про форум 2015 или на сайте proforum.in.ua. Дякую вам дуже, що завітали. У вас есть альтернатива, як використати найближчі вихідні з скоростью. А я прощаюсь с вами до наступних зустрічей.